Я Крон забыл. Я дождь забыл. Я вас забыл, смешные люди. Забыл с собой взять двух кобыл и трех девичьих нежных судеб. Тебя забыл, мой нежный друг, глухая северная праздность. Теперь лишь лень меня вокруг да грязь. Да, очень грязно, но верю я, что победит. Вас победит дремучий демон, и мир победой наградит, разрушив каменные стены. Заплачет тут ваш грязный бог, сминая шум бегущих улиц, умрет в пыли кривых дорог. Среди кудахтающих куриц, а над землей, как добрый снег, кружится будет пух весенний, и изумленный человек смеяться будет перемене. И вспомню я, как целовал всех вас, мои смешные люди, как вместо солнца подавал свои стихи на синем блюде. Над городом солнце пронзило сиреневые облака, скатывалось, светило по крышам и чердакам. А я подставила щеки и еле холодный нос. Мне мало его, до щелки распахиваю окно замызганным стеклофоном, мешающим быть теплей, и вырываюсь словно из лестничных полутеней. И вот уже на море чайкины крики вокруг. Не важно мне, что помои они под окном клюют. Мне кажется, ветер как будто сдувает ко мне свет. Стою я, шарфом не закутана, и шапки на мне нет. И вовсе я не в парадной, с весьма непарадным лифтом. Не жду никого, не пора мне. Красная обезлика, закатом, шумом снизу ко мне. Потерявшим голос, я выше, где не прилизан города русый волос. Над дворником и дворами, над улицами проспектов, поконного мира рами ловлю полноту ответов давно позабытого чувства, нечаянной красоты, где город всегда искусство, искусственной пустоты. И вижу, украли светило цокольные этажи, я мутное небо закрыла свои, проморгав витражи. Вот примерно так все и будет. Вперед! Thank you.
Наше виртуальное время не тот человек, кто поэт. А я считаю, что в любое время поэт тот, кто человек. Только вот вопрос, кто поэт, а кто нет? Время покажет, товарищ Нестор, время покажет. Так чего же мы ждем, товарищи? Вот они, ваши судьи, предлагаю поэтическую дуэль. Нестор, боевой лист. Ну что ж, сами напросились. Тише, товарищи. Правила дуэли. Каждый выстрел не более одного четверостишья. Господа дуэлянты, пожмите друг другу руки. Тише. Тише, товарищи. Кто будет первый? Я уступаю. Только сердце мое уронишь ты и зайдешь в полумрак матричный. Нам бы ночь продержаться сегодняшнюю, чтобы день продержаться завтрашний. Ночью загорать под звездным небом, тело тенью удивительно стелить и лететь одновременно в танце с темпом, задаваемым вращением земли. Я слышу по квартире чью-то поступь. И в окно гляжу, где рай и ад прогнили. Это вновь за мной приходит друг наш постум. Объявить меня заочно схоронили. Как без боли и без истерики, не ломая понятных границ, прокричать про новые герники на 666 страниц? Если жизнь на мгновение растает, словно льдина в конце января, знать бы Бог вновь, о чем мечтает, поселившись внутри меня. Но лязнет охотник затвором и падает дичью в дыму, та самая осень, которой есть время и место всему, всему, всему. Вы, ребята, не знаю я, стоит ли мне перед вами душу открывать. Да, Бог с вами. Хотя нынче Бог и не с вами. Если скажут, до смерти остался недалекий отрезок пути, это вам только самая малость, мне ж идти до него и идти. Товарищ Лист, я одену простую рубаху, из народа пойду по полям, положусь, если надо, на плаху, и последние гроши отдам. И пером высекая такое, что при жизни не смелось читать, чтобы родину нашу рукою перед смертью своей ласкать. Чтоб, когда мы умрем, нам осталось к краю целый отрезок пути. Только мне это самая малость, а вот вам все идти и идти. Дожди намочат вьюги,
и сменит облик свой земля. Непоправимо жизнь недуги. Проходит все, пройду и я. Тише, мое мироздание! Тише, февральский мороз! Тихо начнется сплетание писем, улыбок и гроз. Снова придет расставание, снова забудется сон. Снова во тьме кукование странных услышу персон. Завтра немое отчаяние, завтра рассудок пропал. Тише, мое мироздание, мой, начинается бал. Вряд ли что-то изменится в мироздании. Вряд ли мы станем лучше, чем были до. Вряд ли нам хватит связанных проводов, чтобы запитаться истинным пониманием. Или непониманием, но того ли. Впрочем, какая разница? Этот мир стал привыкать застраиваться дверьми и выживать в озлобленности, неволе. Часто вам улыбаются по дороге? Часто вам смотрят прямо глаза в глаза? Брось! Отмотай назад! Отмотай назад! Люди погрязли в черствости и тревоге. Под ноги смотрят, вниз ничего не видя. Мусор тогда побрали из окна. Жвачки, окурки, фантики. Все одно. Это же здесь участвуют в панихиде по исчезающей особи человека. Гордо звучащего думалось на века. Только едва коснувшись ключом замка, мы очутились в стенах другого века. В нем не осталось места. На всей планете чувством не оцифрованным на экран. Сердцу, тогда подвластному всем ветрам. Ну а сегодня статусу в интернете. Завтра влюблен, после опять с Маринкой. Сети червями вплетенные в города. Я выбираю жизнь, я не прогадал. Может, дешевле есть на небесном рынке? Тысячи псевдодрузей сетевых в копилке, тысячи поздравлений. А в гости кто? На небольшом диване с большим котом будет, как в детстве, есть без ножа и вилки. Люди спешат в метро, опуская лица. В уши им шепчет плеер. Или кричит. Это как будто кокон. А может, щит? Только он ваш защитник или убийца? Просто проблема в том, что в пустом вагоне люди не сядут рядом. И даже встав, порознь люди займут только те места, где рукавом никто никого не тронет. Это ответ. Зеркало нашей сути. Мы одиноки даже среди людей. И не хотим сближаться. Никак, нигде. Горько внутри, а мы все поем и шутим. Только из года в год приезжает поезд. Старой конечной станции перегон. Люди садятся молча в пустой вагон. Лучше в человеке заткнув за пояс. Осторожно, двери закрываются. К нему в окно постучала осень. В ночь цвета могильно-белого. Он плачет,
мир стал ему так несносен, что лучше бы мира не было. К нему в окно постучали ветры, окутают, заметелят, из головы не выходит, где ты? Мы мир обогнуть хотели! К нему в окно постучали листья, такие же, беспризорные. Но кто же небо от звезд очистил? Нет даже в трубе подзорных. Ты заплывай, может, будешь гостем, коль нет у тебя причала. К нему в окно постучала осень, а лучше бы ты постучал. Да, человек всегда хочет получить то, чего не может. Но не мы устанавливаем правила. И сколько же в мире разных «если»? Если мудрость приходит с годами, то будем ждать. Если боль вырывают с корнями, давай рвать. Если хочешь полетов и славы, трудись, друг. Если колешься ради забавы, смени досуг. Если мамы не жалко слезы, пропал ты. Если рушишь чужие грезы, спасай мечты. Если водка родней папы, остановись. Если смерти страшны лапы, назад вернись. Если дом одиноким сделал, заполни вновь. Если ревность сжигает тело, забудь любовь. Если два скажешь дня проклятых, их станет три. Не найти нам, друг, виноватых, они внутри. Можно лишь разбиться, но нашим счастьем озаренным лицам нельзя перемещаться по прямой. Нам будто предназначено судьбой высоко снится до изнеможения, и прекращая страстное движение, и оставаясь честными с тобой, с собой. Так лучше опалиться и упасть, зато в полете больно правят плечи, чем тайны Богу сомневенных встреч. Милый не мой обладатель, что ты тут делаешь? Зачем стоишь, смотришь на меня обожающим взглядом, молчишь? Откуда беретесь вы, такие смелые, обаятельные и удачливые луны? Кидаете на свои улыбки стрелы, нападаете со спины. От вас все нутро сворачивается, белый прочный такой комок, и жизненно важные органы останавливаются, и дышать тяжело. Полный. Все руки замотаны. Хочешь пить? Я не понимаю. А он подходит и рядом становится. Красивый. И нагло. Точь-точь. Полыни, лисицыной палаткой, волчьей тропой. На лунной воде танцует твоя дайкини. Плыви за мной, плыви за мной в мою нежную, влажную заводь. Хочешь узнать свой знак, хочешь узреть свой лик. Видишь зеркало истины, видишь мои глаза. Смотри, смотри. Любуйся собой моими глазами. Открой мне свои сезамы. Мои пальцы взлетят горячие, и слепые вопьются в косы. 10 молочных щенков. Ты спросишь меня, кто ты?
Откуда ты? Я Дайкини из Белых Миров. Ты спросишь меня, где ты была до ныне? Человеческая доля так коротка. Милая, за мною текла пустыня. Я ждала, когда за мной потечет. Пушистая, разлохматилась, разлетелась вокруг снежинками, растеклась, да распасилась по себе, да по нам поминками. И веселая до отчаянья, да под всхлипов промозглой слякоти, не девчонкою на венчание, но потебилась нежной памяти, она окружит с улыбкою нежной, ветром кутая. Да до ниточки завтра будет весной повешена мокрым снегом на ветках с птичками. Завтра будет крутить голубем, умываться в ручьях солнышком и причешет свою голову. Без сугробьих ночей долушка улыбнется, растает небо, станет теплой порой красавица. И другим распрекрасится небо, но мы с трудом распознаем разницу. Вынука, добрые руки, мир, круг весны обниму. Тёлку с быком бык застукал, тем веселей будет му. Выну из неба растущие, выстучу песни дождя, вымочен ночью, замучен, снов неожиданных ждя. Выну роскошное сердце, выброшу в роскошь фонтанки. Вы не посмеете греться сердцем, что выжгли не вы. Выну из леса лисую, в лес вновь лису унесу. Мысли я не существую. Когито эрго несу. Неужели я расстроюсь, пролив чернил бумагу нити, залезши с ней в зеленый поезд, поспав и некогда подвыпив дешевых чаев с шумных станций, где хвать и быстрыми шажками стиляги улиц оборванцы в карманы сеют пирожками, с которых учит по-детски. Состав читаю, взяв подучие. Сортир закрыт еще с Плесецка, а поезд дико рвется с кручи. Но неужели я расстроюсь? Лишь день тух, и вереницы, и тут снова двор, тут снова мост. Привет, культурная столица моей страны, седые очи. Ведь и каждым летом чуть не тонешь, заплакав дни, заплакав ночи, слезами тем, кого не помнишь в дожде, который лишь снаружи, одним смешком, другим же думой мышление спустив в наушник, наивно кажется угрюмым. Но неужели я расстроюсь, проснувшись рано, поздней ночью, со скуки напросившись в гости, похмельем мнимым озабочен пойду, не залечивши ранки своей уверенности в этом, что я у поручней фонтанки встречаю осень здешним летом, и мыслью утверждаю новость, с которой ночь всегда роднее. Но неужели я расстроюсь, что ваши наших не белее? Это город дождей, бесконечных зонтов и промокших людей.
это стук каблуков по мостам, утонувшим в своей желтизне. Этот город задушен, но нравится мне. Это век золотой с его кипой идей, это крики «Постой!», это крики «Смелей!». Каждый здесь молодой, нет души без огня. Этот город родной, далеко от меня. Это тихий роман, светлый фонарь и вечерний туман со словами любви. Это город дождей, замерзающих рук, безрассудных людей. Это мой Петербург. Только не подходи к ней, не прикасайся, не надо, я не обрадую, я буду каяться, гореть в аду, да и ладно, на этой четвертой планете от солнца мне терять нечего, замок и решетки, земля и лопаты мне фиолетово, одноклеточно. Говорят, что упорно не рыть, не работать не будет золото, за строчки не выдается хлеб, а сердце давно исколото. И снова шайбы не хватит одной для форы и тотала. И 30 буду психом с седой башкой и сознанием распоротым. Она свет. Она та, что сияет ярко. Ночь без нее — это муки и алкоголь. Ее взгляд — подарок. И я стеречь ее сон буду псом у нее под аркой. И если мне не спасти себя, то ее защитить от ветра. Грубых рук и жестоких слов обещаю крепко. Ее сон со мной — самый первый сон. Мы звучим, как флейта и саксофон. Моя жизнь — сомнение, причал, перрон. Если разлучит нас июльский зной, я в своей штрафной буду сыпать соль, подмигнуть тебе грустным семафором, но не зачеркнуть теперь этот рай весной. Ты вернешься вновь в этот серый город в дни, когда листва начинает падать, чтобы целоваться, я сбрею бороду, прибегу к тебе псом на мягких лапах. Если буду жив, если буду нужен, если не поставлю я свою душу, даже выиграв все, я уже укушен. Ты столь юная и красивая, мне не выбраться, не та сила. Я лечу над гнездом кукушки, а безумие сложно терпеть. Если страшно, возьми подружку, приходи на меня посмотреть. Я твоими руками закат нарисую, и над берегом моря тебя пропою. Бог придумал чудную вещицу такую, что нужна беднякам и нужна королю. Что же это такое? И чем грозим? Лишь словами, а может, руками, лицом? Без нее нам прожить просто невыносимо. Без нее, говорю, догадались о ком? Мать царицы иллюзий. Безумных поступков, горделивой походкой шагая вперед, нас спасают от плавящей лавы проступков. Но дышать позволяя, рассудок берет в плен без срока и места. Прощаемся здраво, мы со здравым притихнувшим смыслом слов. И кричим, аплодируя, смелая браво той царице, что громко смеется на ней. Знаете, люди, ее нет на свете богаче. Нет прекрасней, коварнее, безумнее. Осчастливит и сделает больно, иначе не умеет, и мы восхищаемся ей. Осторожнее на поворотах, ведь сложно управлять механизмом, что Бог сотворил. Избежать аварийных падений возможно. Только как? Не находится нужных мерил. Захватив нежно все эти свои, обнимая, нас царица от боли нет, не бережет. И по имени, ласково нас называя, нам, боюсь, уже волос надежды стрижет. Бог придумал любовь не для смеха и грусти. Бог придумал любовь, чтобы нас воспитать. Мать царица коварна, однако не трусти, мать царица, она же ведь все-таки мать. И забота, нежность ее безгранична.
похвалить, успокоить нас может сполна. Боль, что дарит любовь, она все же вторична. Наслаждайтесь, покуда несется волна ярких чувств и эмоций. Дорожку косую из препятствий судьбы обогнув, повторю, я проминаю закат и над берегом моря тебя. Наши пальцы прозрачны на свет, как старинный китайский фарфор. Золотистую дымкой одет павильон у зеркальных озер. Уведи меня в сказку Бато, где темнеет закатный атлас, где в кулисах аллеи никто не решится преследовать нас. Твой напев равнодушно хорош, а над парком висит тишина. Я прощу очевидную ложь, если будет красива она. Июньская ночь, в ритме гитар, сладкий изюм на салфетке. Твой поцелуй был принят мной в дар, прочувствован в каждой клетке. В сетке вещания сплошной перебой, вечность ночного эфира развеет сомнения. Первой грозой северная Пальмира, бодрость рассвета, в дороге домой, пропахнув твоими духами, ты снова увидишь, я буду твой, свежими черновиками. К сожалению, не хватит слов, чтобы в точности передать то, чем горестью всем назло. Для меня ты сумеешь стать то, что хрупкую душу поэтому окутает в теплый саван. Обещаю тебе поэтому титановым стать сплавом, стихами, как землетрясением, содрогать человечьи души. Ты для меня весеннее солнышко, очень нужен мне глаз твоих звонкий смех. Без него постоянный спазм клеток во мне абсолютно всех. Чувство смерти или оргазм, когда вижу тебя, я вновь наполняют собою тело. Не берусь говорить про любовь, про влюбленность смело. Без нее я давно внизу, изнутри изучаю грех. Вон через Стикс везут чьи-то души. Пора наверх, я твой образ на сердце выжгу, как другие не выжигал. На башню, на шпиль, на вышку, на девятый мы встанем в вал, наслаждаясь восходом только, воспевая ночной покров, когда месяц в небе долька покачнется. Не хватит слов. Вечереет. Ты ждешь тепла от каких-то чужих людей. Боль поломанного крыла ощущается как нигде. Чертов компас все время врет. Навигатор проложит путь в дом, где сказочную зарей не подсвечит твой мир. А суть так и будет совсем не в том, во что верил так много лет. Будем счастливы. Но потом, время есть, помнишь этот бред? Время вышло давным-давно, все по капле, как с пальцев рук. Смотришь средненькое кино, в нем увидишь себя, мой друг. Повзрослеешь, как будто вмиг, все захочешь переменить. На том фото ненужный блик засветил по краям огни, и глаза ее смотрят так, будто не было этих лет. Будто бури все лишь пустяк, и не скажутся на тебе. Почему-то спешат часы, и дорога домой длинна. Никогда не умел просить, но уже придет весна. Черной грустью пропах насквозь этот город и этот день. Мы же были все время врозь. Так откуда ее тень? Истощила и извела череда проливных дождей. Вечереет. Ты ждешь тепла от каких-то чужих людей. Я, заколоченный в квадрат своими чувствами,
отныне, не скоро, думаю, остынет вопрос. Ну кто же виноват? Моей души влюбленный хлам бессонно бродит по квадрату, по очень тонкому канату из кабака обратно в храм. С тобою мы стихами свиты, ремнем поэзии тугим, ты жизнью спаяна с другим. Километровой громкой свитой мои влюбленные слова вслед за тобой вдоль по каналу, а я по тонкому канату, а в небе желтая сова. Луны лицо мое хохочет, нет сил терпеть, терплю, однако, любви бездомная собака мне душу рвет. Теперь на клочья, не знаю я таких утрат, чтоб твоего лишаться света, и птицами слетают с веток стихи ко мне, в квадрат. Тоска такая, это жизнь. А прошлое попробуй-ка сотри, на цифре останавливаюсь три, считая в темном доме этажи, я словно заново рожден в квадрате, слышу хрип и стоны. Здесь воскресение Христово, был храм, и крест кого-то ждет. Назови мое имя вслух. Я хочу услышать, как звучат отголоски солнца в твоих словах. Обветшали давно дома, прохудились крыши, износились сердца, на ладонях надежды брак. Назови мое имя шепотом или громко прокричи его сквозь пространство и времена. Я все время иду по краю, по самой громке. И меня так изводит, мучает тишина. Ты же знаешь, со временем все, почти все проходит. Только имя нетленно в вечности кружевах. Это будет, наверное, лучшее из мелодий. И, конечно, намного пронзительнее, чем... Я твой образ прочту наизусть. Без единой ошибки, наверное, сквозняком нескончаемым грусть продувает усталые нервы. Память снова подложит свинью, о тебе мне напомнив не кстати. Все равно, где найдется приют, на помойке или же на Арарате. Все равно, кто подобно грациозной кошке ко мне приластится. Теперь уже точно поздно. Наши отдельно лица отныне смеются на фото. Значит, так теперь будет, пусть. Только образ твой вижу. Вот он. Я легко его наизусть. Спасибо. Уходи туда, где сверчки перешептываются в томлении предзакатного зноя, где лишь голоса птиц и шум прибоя. Уходи туда, где только песок и море, где уступленный крик чаек над беззаветной волною, что истязает утес, закипая и воя. Уходи! Уходи туда, где златострастная заря являет себя миру, являясь олицетворением первозданного, сокровенного начала, истинного бытия, где станешь ты воплощением песни соловья. Пусть оберегает тебя всемогущество небесного кроя. Уходи, и под обнаженным звездным небом ищи покоя. Уходи туда, где тебя ждет женщина, как воина Трои. Уходи победителем, пусть присвоят тебе статус героя. Уходи туда, где острые кипарисы, медь обнаженного тела. Уходи со любовью. Уходи, как пророк, как мессия, как Гоэт. Уходи туда, где золотом солнца усланы ковчеги и долины, где тебе рады и карлики, и исполины. Уходи к той, чьим каштана волос переливом будешь восхищен. Уходи вслед за музыкой, за первым весенним бризом. Иди вслед за теми, кто дает тебе силы. Уходи к той, кто с трепетом прикоснется к твоей щетине, примкнет губами к твоим щекам, как волна к субмарине. Уходи, куда захочешь, но только не за призрачной славой, обожанием мнимым. Уходи к той,
для которой будешь необходимым. К той, что как в воздухе в тебе нуждаясь будет со всеми недостатками твоими, мирима. К той, которая, как лучина, озарит твои пути, когда они неисповедимы. Уходи к той, с кем станете неделимы. Помни, самое главное всегда незримо. Любовь – это единственный верный вектор, самое достоверное мерило. Уходи не к той, что будет клясться в чувствах своих неутомимо, а к той неповторимой, для которой чувство к тебе – единственный верный живой источник, которым она утолима. С такой женщиной любые невзгоды преодолимы. Уходи куда захочешь, но помни, единственно верный маршрут – это тот, что ты проложишь к любимой. Спасибо. Безумство, понимаешь? Проживший жизнь, мне говорил старик. Его слова как ненависть и крик волшебным чувством. Юноша, понимаешь? Он говорил, собрав осколки сил, в попытке перед смертью надышаться. Пришла пора уйти, пора решаться. Уже в Эдеме место попросил, но головой пред старостью поник. Свой путь жизни знания даруя. И оттого он с гордостью смакует, что я его пытливый ученик. Любовь она, материя извне. Здесь нету я и в паре одиночки, и прожитых в уединении ночек. Любовь есть вы, и все у вас наравне. Но если сердце просится назад, где ты один наедине с собою, гуляешь в своих мыслях по прибою, не зная, что ответить, что сказать, тогда и все прости и отпусти. Ведь если любишь, счастья пожелаешь, записываешь, юноша, понимаешь, любовь — это тебе не глупости. Но почему же вы тогда один? Что вам любви напиться помешало? Ты понимаешь, сердце обершало. Я столько прожил сладостных годин, поистине прекрасных от того, что я рождал в обнимку с музой строчки под утро свой, не узнавая почерк, как впредь не узнавая ничего. И рядом видеть я хотел лишь ту, кто будет ждать, любить и вечно верить меня с другими. Кто не будет мерить, со мной пройдет любую высоту. А я искал, скитался, вновь искал. И думал, что она вот-вот найдется. Услышит голос мой и обернется. Но тщетно все, я шел среди голых скал. А те, что на пути своем встречал, обращены душою, были в рабство, бросались только на мое богатство. И я давал им деньги и молчал. Другим была нужна одна постель, чтоб с ними ночью разделял я ложе. Я осознал, как был мой путь тот ложен. Что ж, ну что ж, былого, не вернушь теперь. Ты слушаешь? Он оборвал рассказ. Захрипел по лестнице, спускаясь, как будто про себя молясь и каясь, отхаркиваясь жизнью через раз. Он закричал: «Любовь — это безу!» И только с два послышалось, как эхо, его слова в моей душе, как веха. За смерть его теперь я крест несу. Так о любви поведал он, что знал, но жизнь влюбленных, видно, ненавидит. Лишь человек к любви навстречу выйдет, как наступает жизненный финал. Лишь человек к любви навстречу выйдет, как наступает
жизненный финал. Кому нужна моя искренность, моя честность и доброта? Если каждый раз вы сбрасываете меня с обрыва, обливаете грязью вокруг пустота, отписано, отговорено, перенасыщено в голове треск, огонь по-тихому съедает мое тело, глаза и тело. Уходишь, останешься. Какая уже разница? Мне все равно. Я оголенное тело, матное слово, выбитая дыма. Оставь нетронутый. Не подходи, убьет. Заметь, табличка в окне-то собака злая. А за забором поле ярко-алых лепестков скрывает сон степного волкодава. Вы думаете, прочитали все листы, пересмотрев лишь аннотацию к роману? А там 4 тома, небо, цветы, а в кульминации космические дали. Но гаснет лампочка, я закрываю книгу, автор плох. Избито, скучно и полно маразма, зевая, скажет проходящий мимо снов, и вы поставите печать ужасно. Так и живем, шаблонами кидая в попыхах, не замечая книг, чужих границ, сожжете поле ярко-алых лепестков и вырвете вам непонятно. Дай мне черного вина, поцелуй губы просят. Ты красива и смешна, тебя любят, завтра бросят. В тайниках моей души столько песен для растраты. Я себя дарю, чтоб жить самым нищим и богатым. Окрестили меня бури, и голос мой границ не знает. Ваша нежность счастьем будет. Силой бури заклинаю, жизнь моя, как песня длится, продержи на крыльях ветер, как замолкну, не разбиться, отпусти разбиться, ветер, дай мне черного вина, поцелуя губы просит, ты красива и смешна, тебя любят, завтра будет. Помни! Уральских врат только сильнее врут. Тот, кто оказался брат, тот оказался брут. Грешников строят в ряд. Каждому хлеба в рот. Каждому говорят, где в его речке брод. Странно, но этот бред головы в плен берет. Пусть в моем слове вред, только оно не врет. Здесь каждый овен брит и оттого лишь рад. Каждый мечту творит, стоя у уральских врат. Мы грешники. Мы грешники. А? Давайте будем вспыхивать ночью. Украдь!
чтобы не заметил кто. Давайте не стрелять словами, пускать всю речь сквозь решето. И пусть шпионы и разведка уснут на миг для наших уст, неугомонная соседка пусть спрячется за ближний куст. Мы с вами вспомним юный лебедь, ударим в жар познания тел, но дрожь колен и гласный трепет, ступив на грабли, улетел. Давайте вспомним край и поступь, тот тихий шаг, что был со мной, невинности благую россыпь и ревности огромный слой. Пусть я пишу и горячу стихами, кропаю в пьяном баловстве, я помню вас с красивыми глазами, что не уместятся в строфе. Вы попросили изречений в слогах Есенина найти, но в силу неких убеждений прошу вас перейти на ты. Я не смогу прочесть так живо, я полумертв и полутрезв, и письма женщинам чужие читать я против наотрез. Хотя я понял ход науки, я разрешил весь твой каприз, и не слукавлю, что от скуки порой качусь все дальше вниз. Я не слукавлю, что красиво с серьезным мужем ты живешь, но ты мне пишешь, это диво. Оно мое, его не трожь. А знаешь, ходят поезда. Прости, что я прямой и плоский. С приветствием вас, помнящий всегда, ваш Станислав, ваш Логиновский. Спасибо. Может, даже правда отошли бы, лучше бы и стихотворение. Я никогда такого не видал. Давай скорее его в Москву доставлю. Хотел отдать, но все-таки не дал. Я, может быть, чего-нибудь поправлю. Он думал. Прочитаю то мое любимое. Сердце с радостью болело, очень сильно ради ее.
про девушку в палате снежной белой. Чего ты хочешь? Друг мой, говори. Полила кровь, полили рядом флаги. Не знаю я, чего хочу. Курить. Хабат есть, да только нет бумаги. А у него всего один листок. Тот самый. Застыл лишь на него. Вы хороши. Вы хороши. Пускай с вас будет прок. Из листочка сделал самокрут. Приголечек ласково горел, на губах улыбка молодая. Поэт сидел, с нежностью смотрел, как три строки тихо глядая. Они теперь не вечная весна. Не найдешь их неба, не ветра. А девушек поправилась она, да и война закончилась победой. Редактор, не скрывая добрый пыл, спросил: а где же рифмы, дорогие? Ну а стихи, стихи-то он забыл. Ну ничего, напишутся другие. Про то, как продирались сквозь леса, про милую, про липовые рощи. Он еще немало написал. Пускай тускнее и чуть-чуть попроще. И жили строки, крылья лебедей, в озерах книг печатные мгновения. А девушка жила среди людей, как лучшие его стихотворения. Слышно, да? Значит, эпиграф. Сначала пригвоздят, потом конечно снимут. Ну а покуда жив, стать богом поспеши, крича в толпу людей: не проходите мимо, я знаю верный путь к спасению души. Стихотворение называется «Два комода». До снятия с креста какие-то полгода осталось, можно бы и в сторону свернуть, и не гневить царей, властителей народов, твердя, что только ты и знаешь верный путь. А было бы верней стать просто шустрым стряпчим, донос разбирая на тех, кого распять. Уже давно пора, чьи матери пусть плачут. Ну а твоя тобой пусть и не станет мать гордиться, но зато под старость будет воду кому и поднести живой, поскольку сын. Не следует искать в огне сыночек броду, кидая жизнь со смертью на общие весы. Рука ведь не мягка центуриона Рима, когда его ладонь сжимает рукоять той плетки, что твердят, почти необходимо, чтоб непокорный раб сумел свою понять тяжелую стезю, зря не смущал пространство, времен, в каких мечтать, молчать положено рабу. Зачем ты стал лечить от судорог и пьянства простолюдинов их меняющий судьбу? Хромых, глухих, слепых заставив чудо верить, взгляни, сынок, на крест, стоящий на горе. Попробуй-ка к нему на миг себя примерить. Ведь быть таким, как все, ну разве ж это грех? С отцовским ремеслом жить можно и не худо. Клепай столы, шкафы, катайся на осле, не заставляй слепых рабов поверить в чудо, что существует свет и в непроглядной мгле. Ведь те, кого лечил и спас от страшных хворей, начнут кричать раз пять, пожалуй, громче всех.
Не делая добра, ты не получишь горя. В зловещей тишине замрет столярный цех. Осталось-то всего какие-то полгода. Предвидя час распятия, все зная наперед, все ж отклонил заказ на сборку двух комодов, сказав, работа терпит, а истина не ждет. Я, седлав осла, продолжил куровеся безродных собирать своих учеников. Учитель, ну ответь нам, дуракам, а если тебя и впрямь распнут, сумеешь ли легко принять такой итог? И ты потупишь очи, не собираешься лгать, и хмуро промолчишь. Понятно, умирать нисколечко не хочешь, пусть даже и в святом величии воспаришь. Полгода, разве срок? Они микроскопичны. 6 месяцев и все. Не стоит дни считать. Возможно, 2 комода. И было бы логичнее в цеху собрать столярном, чтоб вздохи палача не слышать и подать старушке маме воду, украсив завершение ее последних дней. Но, вопреки сомнению, вновь ищешь место брода в условном, но жестоком пылающем огне. Но, вопреки сомнениям, вновь ищешь место брода в условном, но жестоком пылающем огне. Я выше тебя. Я так думаю. Почему? Депутат Думы я. Опыт, чутье, здоровка. Парашют золотой, рублевка. Свой насос в бюджете. Ну, жена, дети. Ко всему есть мосты. А кто ты? Сидящий напротив? В белом халате. Даже не встал с дивана. Пока на сегодня хватит. О выписке думать рано. Всем привет. Сейчас я попытаюсь вспомнить всех, кто выступал в первом отделении. Вы уж мне подсказывайте, пожалуйста. Анна Корнеева. И аплодисменты. Сергей Удальцов. Анатолий Попейко. Арина Трескунова. Александра Романова, которая убежала. Шамиль Нилов. Нестор Сергеев. Евгений Дьяконов. Михаил Вэй. Павел Ру. Оля Жданкина. Стас Равиновский. Игорь Кабанов. Наталья Ковалевская. Павел Волков. Олеся Юрина. Юрина. Отлично. Александр Анисин. Кого забыл? Виктор Коншиков. Первое отделение еще не закончилось. Во втором отделении нас ждет удивительный прекрасный спектакль в исполнении Оли Жданкиной, Жени Удальцовой и Саши Романовой. Называется «Красочный девичник». Ну, это такой поэтический спектакль с элементами поэтического стриптиза, так что не расходимся. Перерыв минут 15.